На севере Удмуртии живет народ, о котором ученые и путешественники уже более 100 лет говорят как о самой загадочной народности Поволжья. Бессермяне поселились в вятских лесах несколько столетий назад. Как свидетельствуют документы и предания, они пришли на Вятку и Чепцу из-за Казани. Мы в селе Юнда. Первые упоминания о нем сделаны еще 360 лет назад. Традиционные бессермянские костюмы достались Елизавете Егоровне в наследство еще от стариков. Полвека назад в такой одежде ходили почти все деревенские жители. Şilesizlik, vallahi. Tentayisten zıkkesik ben veç. Tentaysa taval ettin tadişane zıkta. Tayız jeş. Ужаллам да стеллам ben veç. Akal gotovo izeno buranım onu kipot. Yun çeberes ulavan talan çeberes yapıldekos. Аспуннада коттинно дорвой ворол северманоса, бенвет лучше медажи коршуса. По костюму можно было определить и возраст, и социальное положение его владельца. Например, перед вами замужняя женщина или девица. И, наконец, из каких деревень сами бессермяне. Юндинцы могут определить это даже по говору. Юкаменской палан совсем мукет верашко. Глазовским но бессерманьос мукет верашко. Микачук. Старинная одежда уже семейная реликвия. Ее хранят как напоминание о своих корнях и памяти родителях. Небольшой кусочек старого быта собран в деревенском музее. Если для старшего поколения любой хранящийся здесь предмет хорошо знаком, то нашим современникам многие из них уже неизвестны. Несколько лет назад музей был собран стараниями всех деревенских жителей. Вообще это. Ну, хоть порамле шулем что-то. Ангелина Петровна – руководитель деревенского музея. Она собрала в местный фольклорный коллектив и женщин, сохранивших старые деревенские напевы. А еще любезно согласилась показать, как готовится одно из национальных блюд. Это анимашке шулен пирожки. Кутем нянь шусал за удмуртёс. Митатан шулен пирожки шушком юндайн. Вот це кутане понна куле дрожитем колджо. Вот це листишкот. Курек пузно марно куле отчево. Вот и со кутем нянес за гурн пжо. Отчежет картошка шулпали поно. Ну шузе туж чеберлештано мой ческотцо медлоз. Юн яратшко, он шишко каттилам на монсалта, шион понна. Вот слушай, яратшко. Казалось бы, обычные пироги, но способ их приготовления у каждого народа свой. Этим тоже отличаются многие национальные кухни. Много выпечки, большой стол бессермяне готовили на праздники и приезду гостей. В селе самым большим праздником считался Михайлов день. Осенью, 21 ноября, сюда съезжались бессермяне из всех окрестных деревень. У стола собирались родственники, живущие почти за 50 километров. Из старых построек в деревне сегодня остались волосная контора и земское училище. А былые истории, документы хранятся в основном в Центральном государственном архиве Удмуртской республики. Одним из интересных документов является ведомость о духовно-нравственном состоянии новокрещенных ватиков и бессермян прихода села Ягошурского. К церкви многие довольно хладнокровны и к исполнению обрядов не имеют расположения, но есть из новокрещенных и такие, которые душевно относятся к церкви и усердно следуют уставу церкви. Языческих обрядов и жертвоприношений
бывших в обычаях предков не замечается. На сентябрь месяц 1861 года существовало училище. Всего в училище обучалось 7 человек, но убыль учащихся произошла от того, что в сентябре еще не были покончены полевые работы, и потому не все прежде учившиеся дети явились. Впрочем, немало затрудняет дело образования и то, что прихожане, состоящие из новокрещенных ватиков и бисермян, еще не сознали пользы образования. По преданиям, первые поселенцы были урасины. Сейчас это самая распространенная в деревне фамилия. Конечно, юндинских бисермян сразу можно узнать именно по этим фамилиям. Добрая половина деревни – Бияновы, Чибышевы, Калинины. Первые поселенцы пришли сюда с низовьев Чепцы. И о названии деревни существует много преданий. Одна версия ходит, что это по догадке краеведов только. Вот, от Батыра. Инда, Янда, Юнда. Вот так, преобразование. Но вот сейчас недавно вот мы узнали, в татарской деревне Падере другая версия ходит. Вот там женщина, говорит, села у реки и сказала «Юнда». Ну, я думаю, правильно произношу уже. Юнда, умывалась. Это традиционный напев бисермян «Крещ». Сейчас такие напевы обычно исполняют только фольклорные коллективы, а этот напев поется только в Юнде. Его и называют «Крещ деревни Юнда». Такой непростой манере пения женщины учились всю жизнь. Tabii man kreşun olmar kreşerse tu vaskmun. Kinlen ostak volan gesno so sumpot sages ma karja. Kinlen ke ostak dos ges vaje ke solin katas korrekta sa. Вот тенёчек люкач киллем. Сарес оч каржан pot киллем за. Ben yok şulları kardeş kumam. А что скачек режью стоярат еще да шулдарзе? Мон шулдар зеу ярачка. Рад гес улемн но. Обням гес. Джорджегес ялан каржачко. Şulları gene nam karjanı var. İpor muzikaya marin karjanı var. Aşağı nam mal kada. Munam pros George karjamı yok poda. Каждую мелодию по-моему можете уважать. Когда слушаете мелодия, право валом йочо шоно, гопевашконо, шораз бергано, более того модерн, вашконо, то боно юн. Там он вашконо. Просто огаша. И вот тоже бон божи куда. Юн жалобно. Но тайбера, даже скажу вещи. Песня всяко, ой поклон салвашке, а тай вещи. Вещи мелодия та юн. Кроме Юнды, бисермянские деревни есть в нескольких районах Удмуртии. Перепись 1926 года была последней, которая отметила их как самостоятельный народ. Согласно этому документу, бисермян насчитывалось около 10 тысяч человек. В последующих они записаны удмуртами. Лишь спустя много лет в переписи 2002 года они вновь отмечены как отдельный народ. Каждая исполнительница ведет в песне свой текст и поет, если можно так сказать, свою песню. Считается, что человек должен прожить жизнь, прежде чем научиться петь о ней. Этот напев Зоя Афанасьевна впервые услышала 70 лет назад.
Бана анае юр шулар карже. Котра медатал курете кушке, кошячке. Ой, юр шулар карже. Интайга кыржава. Тай каржавал. Стоит деревня Юнда, основанная первыми поселенцами, более 300 лет. И помнят здесь основатели селения и первые деревенские фамилии, и поют, как сотни лет назад, старинные и редкие ныне напевы.